В понедельник, 23 января, в марте состоится выездное заседание депутатской комиссии по культуре, общественным отношениям и информационной политике Саратовской областной думы. На нем будут рассмотрены вопросы эффективности ремонта системы отопления в Краеведческом музее, проблемы и перспективы развития отрасли культуры и военно-патриотическое воспитание в Марском муниципальном районе. Наша студия подготовила краткий обзор патриотических мероприятий прошлого года. Система военно-патриотического воспитания молодежи Марковского района строится на активном взаимодействии законодательной и исполнительной власти с районными общественными организациями, такими как Совет ветеранов Великой Отечественной войны, труда и правоохранительных органов, Союз офицеров запаса России, Союз ветеранов Афганистана и локальных войн и другими. В наше время когда балом правят индивидуализм, эгоизм и потребительское отношение ко всем сферам человеческой жизни, очень трудно заложить в юные души такие вечные понятия, как коллективизм, взаимовыручка и даже любовь к родине. В современном мире информации встречаются лишь крохотные островки знаний, которые способны стать твердой почвой для роста настоящего гражданина своей страны. Именно на создание такой опоры для молодежи и направлено военно-патриотическое на воспитание в нашем городе и районе. В течение года проходит много мероприятий, приуроченных государственным праздником и памятным датам, в ходе которых школьники, студенты и работающая молодежь получают воспитательный импульс, являясь только зрителями на этих событиях. Например, празднование Дня защитника Отечества, Дней пограничника, Военно-морского флота, Воздушно-десантных войск или День призывника. Но во многих торжествах молодежь принимает активное участие. Так, на День вывода советских войск из Афганистана и День Победы Студенты и школьники организуют живую аллею памяти к памятнику погибшим в локальных войнах и вечному огню. Вот уже четыре года все учебные заведения Маркса 9 мая участвуют в смотре строя и песни, которые проводятся на городской площади. 22 июня, День памяти и скорби, молодежь несет вахту памяти возле вечного огня. Но только пассивное участие в мероприятиях, приуроченных к календарным датам, вряд ли способно воспитать гражданина и патриота. Нужны занятия реальными делами. И они в нашем районе проводятся. В течение учебного года школьники района готовятся и участвуют в спартакиаде до призывной молодежи. Она состоит из трех этапов. Первый проводится накануне 23 февраля, второй в марте, а третий преддверие Дня Победы. Ребята соревнуются в различных видах военной и физической подготовки. Венцом военно-патриотической работы становится игра «Зорница», которая на территории Марцевского района в современной России в 2011 году прошла уже в одиннадцатый раз. В ней приняли участие 15 команд, объединивших 120 мальчишек и девчонок школ района. На протяжении трех дней, проживая в детском загородном лагере «Огонек», юнормейцы испытывали свою выучку и физические кондиции в различных элементах армейской жизни, от марш-броска до строевой выправки. Подобные массовые мероприятия проводятся при активном участии общественных организаций «Союз офицеров запаса России», «Союз ветеранов Афганистана и локальных войн», «Боевое братство», а также государственных и муниципальных структур, отдела военного комиссариата, отдела образования и молодежно-спортивного центра «Алим». За время проведения игры более тысячи мальчишек и девчонок города и района получили бесценные знания и опыт человеческого общения, взаимовыручки, патриотизма и, конечно, некоторые навыки военного дела. И как не стоит село без праведника, так и военно-патриотическое воспитание невозможно без подвижников, отдающих себя этому сложному делу полностью. Марсовскому району с такими людьми изрядно повезло. Ведь у нас есть Николай Васильевич Титов председатель Совета ветеранов войны, труда и правоохранительных органов, Олег Юрьевич Беревиков, председатель Союза офицеров запаса, Валерий Михайлович Агарков, председатель Союза ветеранов Афганистана и локальных войн, Дмитрий Сергеевич Титов, руководитель кадетского класса МОУСОЖ номер 3, Венера Мизановна Таутинова, учитель информатики МОУСОЖ села Кировская, Валерий Михайлович Каширин, преподаватель ОБЖ МОУСОЖ села Осиновка, Николай Иванович Леутин, преподаватель ОБЖ МУСОШ номер один, Александр Николаевич Амберов, преподаватель ОБЖ МУСОШ села Приволжское и десятки других активных проводников военно-патриотического воспитания среди марцевской молодежи.